Космические путешественники, сегодня нас ждет необычное приключение. Мы отправимся к своим истокам и постараемся узнать, откуда на Земле появились люди. Нам придется побывать в страшном мире древних чудовищ и понять, как вымирание динозавров помогло возникновению человечества. А потом поищем место, где жили первые люди. Нужно хорошенько прочесать поверхность планеты, опуститься на дно океана, вместе с птицами подняться в небо и вернуться в кромешную тьму пещер. Мало кто сомневается, что первые люди появились где-то на нашей планете. Мы едины с Землей и даже состоим с ней из одних и тех же элементов, причем в одинаковых пропорциях. Но без традиционного полета в космос нам сегодня тоже не обойтись. Приготовьтесь к длительному путешествию, придется основательно поколесить по Вселенной. Где-то очень далеко, возможно, мы найдем кусочки Земли. И даже пожмем руку нашим дальним родственникам, о которых раньше и не подозревали. В любом случае, наша задача сегодня не из легких. Британский астробиолог Пол Дэвис назвал возникновение жизни одной из величайших загадок науки. Люди с давних времен бьются над ее решением. Философы и мыслители Древнего Китая, Египта и Вавилона склонялись к теории спонтанного зарождения жизни на Земле. Все они были уверены, что определенные гипотетические частицы вещества несут в себе некое активное начало. Именно оно в необходимых условиях может сотворить живой организм. В качестве примера приводилось куриное яйцо, солнечный свет и гниющее мясо. Одним из приверженцев теории самозарождения был Аристотель. А ученый Ян Гельмонт в XVII веке даже утверждал, что за 3 недели самостоятельно сотворил мышей с помощью грязной рубашки, темного шкафа и пшеницы. Он был уверен, что решающее значение здесь сыграл человеческий пот. Хотя могут быть и другие жизненные силы, способные привести к самозарождению каких-либо существ. Ученый думал, что подобным образом лягушки произошли от болота, мухи от мяса, а черви от почвы. Но в результате какого процесса в конце концов появился на свет человек? На этот вопрос Гельмонт ответить не смог. Современная наука, конечно, описывает зарождение жизни и нашего мира в целом совсем по-другому. Земля возникла 4,5 миллиарда лет назад в протопланетном диске из газа и пыли, который остался после формирования Солнца. Извержения вулканов покрыли планету первичной атмосферой, где почти не было кислорода. Токсичный коктейль для людей и жизни в целом. К тому же извержения вулканов и частые столкновения с другими космическими объектами расплавили поверхность Земли. Конечно, в подобных условиях обитаемой планета быть не могла. Со временем небесные бомбардировки прекратились, во многом угомонились и вулканы. Планета остыла, и на ее поверхности появилась твердая кора. Но Земля еще ничуть не походила на наш полный разноцветных красок современный мир. Планета представляла собой унылый бесплодный каменный шар. Однако кометы и астероиды, вероятно, вскоре доставили сюда воду. Она сконденсировалась в облака и океаны, сделав Землю пригодной для жизни. Уже через миллиард лет ее заполонили микроорганизмы. Откуда они изначально взялись? На этот счет существует множество версий. Недавно ученые предположили, что все могло начаться с обычной молнии. Она вызвала химические реакции в ранней атмосфере Земли, своеобразном супе из аммиака, метана, водяного пара и углекислого газа. Исследователи подтвердили это, пропустив сквозь подобный газовый коктейль электрические искры. Через несколько дней в смеси образовались несколько простых углеродных молекул. Углерод легко вступает в связи с другими атомами, складываясь в длинные цепочки, разветвленные структуры и даже кольца. С течением времени он сформировал более крупные и сложные молекулы, такие как ДНК и РНК. Из этих строительных кирпичиков собрано все живое на Земле: растения, микроорганизмы, травоядные, хищники и мы, люди. Мы узнаем об этом в первую очередь с помощью окаменелостей, которые образуются, когда осадки покрывают поверхность живых организмов. По мере того, как осадок затвердевает в породу, организмы разлагаются, оставляя свои окаменелые останки в породе. Но подобные следы не вечны и разрушаются со временем. Для поисков самых ранних следов жизни часто применяется метод радиоуглеродного датирования.
Он основан на подсчете соотношения различных изотопов углерода в породе. Некоторые из этих изотопов сигнализируют о том, была ли жизнь в соответствующую геологическую эпоху или нет. Таким способом в Гренландии нашли следы микроорганизмов, которым 3,8 миллиарда лет. Но тогда на Земле еще были совершенно неподходящие условия для возникновения даже самых примитивных существ. А однажды может выясниться нечто вообще невероятное. Жизнь зародилась еще до того, как сформировалась Земля. Это кажется фантастикой, но одна из версий, которая называется панспермией, предлагает как раз такой сценарий. Возможно, когда условия на Земле стали подходящими, откуда-то из космоса на нее попали чрезвычайно примитивные организмы. Они смогли выжить и размножиться, составив основу всего живого на нашей планете. Эта идея имеет широкий спектр косвенных подтверждений. Например, еще ни разу ученые не наблюдали, чтобы органика возникла из неорганических веществ здесь, на Земле. Ни один лабораторный эксперимент не начинался с полностью неживых ингредиентов и не заканчивался тем, что мы однозначно назвали бы живым существом. А вот Вселенная дает нам огромные намеки на то, что жизнь, как мы ее понимаем, зародилась в недрах неживых предшественников. Раз на Земле мы не знаем подобных примеров, то можно предположить, что их следует искать в далеком космосе. Такую версию поддерживает множество исследований. Органические молекулы, сахара, аминокислоты и сложные углеродные кольца астрономы повсеместно находят в межзвездном пространстве и в облаках вокруг молодых звезд. Умирающие светила содержат огромное количество сложных молекул, в том числе ароматические углеводороды. Интересно, что в их число входит этилформиат, молекула, которая придает малине аромат. Так что во время очередного космического путешествия мы можем попасть в настоящий звездный малинник, наполненный запахом всеми любимой ягоды. И беспилотники Вселенной разносят часть этих благоухающих веществ по пространству. В роли посланников выступают астероиды и метеориты, которые могут доставить с одного небесного тела на другое целые грузы разнообразных молекул. Рекордсменом здесь, вероятно, является метеорит Мерчисон, упавший на Австралию. После его изучения ученые сделали вывод, что Мерчисон доставил на Землю все 20 аминокислот, участвующих в органических процессах на Земле. Но это еще не главный сюрприз. Метеорит дополнительно содержал более 60 других аминокислот, которых нет на нашей планете. Есть и другие важные аргументы в пользу панспермии. Так, сложность жизни на Земле указывает на ее гораздо более раннее происхождение, чем может предложить наша планета. Ученые обнаружили, что самый сложный организм существовал на любом этапе нашей истории. Другое дело Вселенная, которая примерно на 9 миллиардов лет старше Земли. У нее было время и возможности, чтобы создать сложные формы жизни, поддерживать и развивать их. Долгий путь Вселенной богат грандиозными событиями. Мириады звезд за это время ярко сияли в небе, сжигая свое топливо. Затем они ярко заканчивали свой путь в огне сверхновых или тихо угасали в планетарных туманностях. Тяжелые элементы, которые светила вырабатывали в своих недрах, разлетались по пространству и служили материалом для новых солнц. После рождения звезды всегда остается огромное количество мелких фрагментов – астероидов, планетиземалей и замороженных ледяных тел. Бурные процессы, происходящие в молодых звездных системах, выбрасывают многие из них в открытый космос. Эти фрагменты путешествуют по галактике и вполне могут оказаться на планетах, которые освещают иные Солнца. Наша галактика существует очень долго. За это время в ней родилось и умерло гигантское число звезд. Так что много материала могло перекочевать из одного угла Млечного Пути в любой другой. Если где-то в свое время зародилась жизнь, она с большей долей вероятности распространилась в бесчисленное множество миров. В том числе, конечно, и на Землю. Этот процесс продолжается и на современном этапе мироздания. Материал на каменистых планетах не остается изолированным. Да, Вселенная бесспорно может быть в основном пустым пространством.
Но в достаточно больших масштабах объекты по-прежнему постоянно сталкиваются друг с другом на ее непостижимых просторах. Астероиды, кометы, планете Земали и многие другие космические малыши врезаются в более крупных соседей, таких как планеты. А иногда происходит столкновение настоящих гигантов, самих планет, звезд и даже черных дыр. При этом огромное количество мусора выбрасывает в пространство. Такой космический хлам способен образовывать спутники, кольца и другие объекты, которые падают обратно на планету или отправляются в путешествие. Многие из них достигают каких-то небесных тел и оседают на их поверхности. Это не просто предположение, поскольку метеориты с Луны и Марса в реальности добрались до Земли. Так, на нашей планете обнаружено 34 марсианских метеорита. Самый известный из них – Алан Хиллс 84001, найденный в Антарктиде. У этого космического камня очень сложная судьба. По выводам исследователей, он откололся от поверхности Марса в результате столкновения планеты с крупным астероидом. Катастрофа произошла около 4 миллиардов лет назад, однако камень еще долго оставался на Красной планете. Около 15 миллионов лет назад в результате какого-то нового потрясения он оказался в космосе. Во время путешествия по пространству метеорит попал в зону притяжения Земли и упал на нее. И это еще не конец истории. В 1996 году небесный камень стал звездой мирового масштаба. В НАСА заявили, что в нем содержатся странные микроскопические структуры. Они очень напоминают окаменелые бактерии. Всеобщей радости не было предела. Наконец-то найдена инопланетная жизнь, хотя и в ископаемом виде. Но все оказалось мимо. В 2022 году было установлено, что вкрапления в метеорите имеют геологическое происхождение. Позже выяснилось, что некоторые другие метеориты марсианского происхождения тоже имеют включение причудливой формы. Эти странные структуры тоже не были окаменелыми марсианскими организмами. Исследователи выявили множество неорганических процессов, которые могли сформировать в метеоритах нетипичные, неоднородные включения. Марс и Земля на заре своего существования подверглись ударам большого количества небесных тел. Так что на Красной планете тоже должны быть кусочки Земли. Да что там довольно близкий к нам Марс? Астрофизики утверждают, что маленькие частички нашего мира сейчас путешествуют не только по Солнечной системе, но и просторам галактики Млечный Путь. В целом же исследователи до сих пор не могут точно сказать, где и как зародилась в нашем мире жизнь – на Земле, в космосе или где-нибудь еще. Ученые продолжают искать ответ на этот вопрос. А пока нет убедительных доказательств какой-то одной версии, то следует рассматривать их все. Как бы то ни было, после появления на Земле жизнь процветала, размножалась и совершенствовалась. И в один прекрасный момент на планете появился человек. Откуда взялись наши предки, до сих пор является еще большей загадкой ученых, чем зарождение жизни в целом. В старину преобладало мнение, что человека, как, впрочем, Землю, Солнце и все мироздание, сотворили высшие силы. Согласно древнегреческой легенде, боги создали первую расу людей, андрогинов, с признаками у каждого из них одновременно женского и мужского пола. Их описывает в своем диалоге «Пир» древнегреческий философ Платон. В его книге андрогины обладали шаровидным телом, имели по 4 руки и ноги, а также 2 одинаковых лица на голове. Но главное, они были мощными, как мифологические титаны, и однажды решили воспользоваться своей силой, чтобы отобрать власть у самих богов. Однако Зевс сумел предотвратить бунт, жестоко расправившись с андрогинами. Главный небожитель разрубил надвое каждого непокорного человека. Так в нашем мире возникли мужчины и женщины. Возможно, именно потому мы, современные люди, теперь всю жизнь мучаемся, разыскивая по свету свою вторую половинку. Когда на смену множеству богов пришла вера в единого, то сотворение мира и человека приписали именно ему. Все мы знаем о том, что в христианской религии первыми людьми на земле были Адам и Ева. Бог выселил пару из рая, и местом изгнания стала наша планета. Не лучшая характеристика для Земли.
Вряд ли это попадет в рекламные проспекты будущих космических туров на нашу планету для инопланетян. Впрочем, до такого развития событий еще далеко. Между тем, в начале XIX века было систематизировано и описано множество видов живых существ. Все их разнообразие по-прежнему приписывалось Божьему творению и подразумевалось, что виды не изменяются со временем. Так родилась теория креационизма. Ее последователи полностью отрицают процесс естественного отбора и эволюции. Они утверждают, что Землю и все живое на ней Бог создал 10 тысяч лет назад. Правда, окаменелости, которые находят археологи, свидетельствуют о более раннем времени зарождения жизни на Земле и изменении видов. Креационисты, к которым, к слову, относится выдающийся шведский естествоиспытатель Карл Линней, нашли этому своеобразное объяснение. Все артефакты, по их мнению, появились после Великого потопа. Теория происхождения человека не имеет серьезных противоречий в трех крупнейших мировых религиях – буддизме, исламе и христианстве. Различия проявляются лишь в тонкостях теологических утверждений о сути земного человеческого бытия. Современный креационизм состоит из множества концепций от чисто богословских и философских до претендующих на научность. Все они говорят о том, что человек – творение Божье, и это надо принимать на веру. Так что мы не будем останавливаться на разновидностях теологических теорий. Нас в основном интересует научное представление о происхождении человека, а не религиозное. В научном мире основной признана теория эволюции, которая тесно связана с именем Чарльза Дарвина. Но сама идея изначально принадлежит не ему. Сначала появилась теория трансформации, которую еще называют ламаркизмом, а также гипотезой наследования приобретенных признаков. Ее предложил французский ученый-биолог и естествоиспытатель Жан-Батист Ламарк. По мнению Ламарка, изменения, происходящие в окружающей среде, заставляют виды адаптироваться к смене условий. Во время этого процесса определенные органы живых существ, которые необходимы для выживания, подстраиваются под новые условия. Так, длинная шея появилась у жирафов в связи с необходимостью дотягиваться до молодых листьев на верхушках деревьев. Муравьеду приходится доставать муравьев из глубины муравейника, потому он в течение эволюции обзавелся длинным языком, а ненужные в измененной реальности органы атрофируются. Приобретенные признаки передаются по наследству, сохраняясь из поколения в поколение. Теория Ламарка, выдвинутая в начале XIX века, в свое время казалась многим ученым стройной и надежной. Но современные открытия в области генетики ее практически разрушили. Ученые доказали, что далеко не все приобретенные человеком в течение жизни особенности, такие как накачанные мышцы или интеллектуальное развитие, передаются по наследству. Сохраняются только те признаки, информация о которых записана в генах. Также не оправдались и многие другие постулаты ученого. Например, тезис о том, что одни виды постоянно превращаются в другие, и даже существует самозарождение буквально из воздуха различных существ. На смену ламаркизму пришла теория эволюции выдающегося английского ученого-натуралиста Чарльза Дарвина. В январе 1860 года вышла в свет его книга «Происхождение видов», где объяснялось в том числе происхождение человека. В труде ученого говорится о том, что мы появились в результате эволюции и естественного отбора, превратившись из обычной обезьяны в человека разумного. Дарвин обосновал причины, которые заставляют живые организмы развиваться и изменяться. Вот несколько основных тезисов, которые выдвинул автор. Источником развития в природе является размножение живых организмов, которое происходит в геометрической прогрессии. Особей рождается больше, чем может прокормиться в их среде обитания с ограниченными ресурсами. Начинается борьба за существование. Ее выигрывают сильнейшие. Те, кто лучше приспособлен к стрессовым условиям, с развитой мускулатурой, более быстрыми ногами, острым зрением или слухом, длинной шеей и другими признаками. Эти качества возникают случайно, но оказываются полезными в конкретных условиях, давая их владельцу возможность выжить и передать некоторые изменения потомкам. То есть происходит естественный отбор наиболее приспособленных особей.
Но ученый не мог заполнить все белые пятна в своей теории. Тогда науке был неизвестен механизм передачи наследственности и появления у видов новых черт. Позже то, что не могло быть научно доказано во времена Дарвина, подтвердили новые открытия. В 1865 году чешско-австрийский биолог Грегор Мендель описал законы наследственности, то есть передачу признаков от родителей к потомкам, которые стали основой генетики. Голландский ботаник Хуго де Фрис в конце XIX века выдвинул мутационную теорию. Мутациями он назвал внезапно появляющиеся изменения, которые преобразуют виды. Эта теория на время привела к разногласиям между дарвинизмом и генетикой. Но в середине XX века американский ученый Джеймс Уотсон и британский биолог Фрэнсис Крик открыли структуру ДНК. Гены и хромосомы объяснили механизм трансформации новых признаков вида. В 1930-40-х годах произошел синтез генетики и дарвинизма, предложив миру современную теорию эволюции. В ней определено, что мутации и изменчивость – основные двигатели этого процесса, а естественный отбор – главная причина развития живой природы, адаптации и появления новых видов. Синтетическую теорию эволюции сейчас поддерживает большинство ученых. При этом все новые открытия подтверждают ее достоверность. Историю органического мира прослеживают по ископаемым останкам животных и растений. Изучение палеонтологической летописи показывает, что сложным организмам предшествовали простые. При этом самые недавние ископаемые больше остальных похожи на современные виды. Их особо большие группы связаны между собой переходными формами. Никакой теорией, кроме эволюционной, данные закономерности не объяснить. То, что все живое создано природой, а не Творцом, подтверждает даже несовершенство видов, в том числе людей. Если бы организмы были слеплены с нуля неким божеством, то они вряд ли имели бы недостатки. Известный пример подобного естественного недочета – возвратный гортанный нерв у млекопитающих. Орган идет от мозга к гортани и помогает нам говорить и глотать. Однако он гораздо длиннее, чем нужно. Спускается в грудную клетку, затем возвращается наверх, из-за чего его длина равна почти метру. Это делает нерв более уязвимым. Хотя подобное свойство может указывать на происхождение человека от рыбоподобного предка. Но об этом мы поговорим немного позже. А пока отметим еще одну группу эволюционных изменений у живых существ. Это рудименты, некогда функциональные органы, потерявшие свое значение. Некоторые птицы, например, не умеют летать, однако сохраняют крылья. У кротов и слепышей остались ненужные им глаза, ведь эти существа проводят жизнь под землей в полной темноте. У человека к рудиментам относятся аппендикс и копчик. Атовизмы тоже подтверждают процесс эволюции. Так называют аномальный возраст признаков, присущих дальним предкам. Вы наверняка видели в интернете фото людей, у которых тело сплошь покрыто волосяным покровом или есть небольшой хвост. Ни то, ни другое совершенно не нужно современному человеку и приносит лишь неудобства. Хорошо, что современная медицина в состоянии все исправить. Еще более яркие примеры эволюции дает селекция. Люди занимаются ею всего несколько тысяч лет, но за этот короткий период добились невероятных успехов. Многие фрукты и овощи, которые мы едим, значительно крупнее и вкуснее тех, что растут в дикой природе. То же самое произошло с домашним скотом, породами собак. Селекционеры создавали облик наших любимцев, меняя их внешние характеристики, например, окрас и густоту шерсти, а также повадки, темперамент. Это, конечно, очень долгий процесс. Но мы можем провести крутой эксперимент и своими глазами увидеть, как протекает эволюция. Для этого отправимся на экскурсию в одну из лабораторий ученых, где естественный отбор идет, так сказать, в экспресс-режиме. Конечно, речь не может идти о человеке или крупных животных. А вот бактерии, которые делятся каждые 20 минут, для этого вполне подходят. Если есть время и желание, можно наблюдать эволюционные изменения через тысячи поколений в режиме реального времени. Самое долгое исследование в этом направлении провел селекционер Ричард Ленски из Университета штата Мичиган.
Эксперимент продолжался 18 лет и позволил ученому наблюдать бесчетное количество мутаций и последствий естественного отбора. К слову, именно из-за скорости эволюции бактерий человечеству приходится создавать все новые антибиотики. А на каком этапе эволюции всего живого заложены благоприятные условия для появления людей? Точка отсчета точно неизвестна. Так что определим ее сами и отправимся, пожалуй, в эпоху динозавров. Нет, это не значит, что мы произошли от древних ящеров. Вот в чем суть истории. В доисторические времена динозавры 160 миллионов лет правили на Земле. В конце мелового периода древние ящеры достигли своего наивысшего расцвета. Только тираннозавров, кровожадных хищников, любимцев кинематографа, ученые из Калифорнийского университета насчитали 2,5 миллиарда особей. Правда, это за весь период их существования. Еще были ящеры с тысячами зубов, рогами, копытами, утиными клювами, огромными гребнями на голове и причудливыми костяными воротниками на шее. Размером от курицы до железнодорожного вагона. Казалось, они будут вечно увеличивать видовое разнообразие, размножаться и господствовать на планете. Но 66 миллионов лет назад для них все закончилось. Гигантская небесная скала, астероид размером с Эверест, врезался в Землю и привел к настоящему апокалипсису. Землетрясения и огненные ураганы прокатились по всей планете. Затем на долгие годы наступила вечная зима. Это уничтожило множество растений и животных. Динозавры, которые пережили удар, потеряли кормовую базу и все вымерли. Однако катастрофа не сумела полностью уничтожить жизнь на планете. В новую эру с триумфом вступили животные, которые миллионы лет находились в тени динозавров. Млекопитающие. Некоторые из них пережили катастрофу в норах под землей, другие внутри деревьев. Они научились отлично приспосабливаться к экстремальным условиям, быстро размножаться и потреблять относительно мало пищи. Так что на обновленной планете им был обеспечен рассвет. Успешная эволюция млекопитающих привела к появлению Homo sapiens, человека разумного, который сейчас доминирует на Земле. Нам, конечно, пока далеко до рекорда динозавров. Мы покрыли мир всего лишь 300 тысяч лет назад. Удастся ли людям рулить на планете аж 160 миллионов лет, как древним ящерам, покажет только время. А нам предстоит еще поискать ответ на вопрос, где именно все же на планете появился человек. Это вызывает множество научных споров, в результате которых предложены две ключевые модели. Первая гипотеза гласит о том, что все мы немного африканцы, и она в настоящее время наиболее широко принята в научных кругах. Предполагается, что Homo sapiens произошел от более раннего вида Homo erectus, обитавшего в Африке, а затем мигрировал по всему миру. Нам, конечно, трудно представить себя потомками выходцев из Африки. Слишком уж далекий и жаркий континент. В этом случае можно обратить большее внимание на мультирегиональную модель. Она предполагает, что наша эволюция происходила в нескольких местах в течение длительного периода времени. Смешение различных популяций человека в конечном итоге привело к появлению нашего вида. Но все же африканская модель сейчас у ученых в большом фаворе. Ее подтверждает удивительный эксперимент. Происхождение современной ДНК было прослежено до одной женщины, которая жила в Африке около 200 тысяч лет назад. Местом рождения научной Евы определен центр пустыни Калахари. Дальнейшие доказательства африканской модели можно найти в размерах человеческих черепов. Изучив этот показатель у групп людей со всего мира, ученые пришли к потрясающему выводу. По мере удаления от Африки гены у переселенцев становятся менее разнообразными. Почему так произошло? Возможно, сообщества людей, которые уходили все дальше от родных мест, становились более малочисленными, потому набор генов сокращался. Ученые знают это, поскольку генетически миллиарды людей сегодняшнего мира мало отличаются от своих первых предков, которые отважились покинуть родной континент. Те первопроходцы наверняка были очень смелыми людьми, однако данные свидетельствуют о том, что особой удачи им путешествия сначала не принесли.
Некоторые исследования предполагают, что древние люди временами находились на грани вымирания. Их численность периодически могла сокращаться до 10 тысяч человек. Причины были разные. Например, извержение супервулкана Тоба на Суматре 70 тысяч лет назад, вероятно, привело к ядерной зиме. А затем последовал тысячелетний ледниковый период. В результате погибло множество видов живых существ. Тем не менее, наши предки выстояли даже в таких экстремальных условиях. Возможно, им удалось избежать гибели благодаря сотрудничеству друг с другом, а также способности действовать сообща. По мере миграции они неизбежно сталкивались с более ранними примитивными людьми, гоминидами. На первом этапе рядом с Homo sapiens жили разные по возможностям соседи – неандертальцы, денисовцы, Homo erectus, Homo naledi. Они занимались охотой и собирательством, обустраивали себе жилища в пещерах, шили одежду, изготавливали украшения и имели многое другое. Точно известно, что неандертальцы лечили больных, хоронили своих покойников. В 2010 году ученые изучили ДНК всего генома неандертальца и смогли понять, почему этот вид вымер. Последовательность X-хромосом многих показала, что их родители были близкими родственниками. То есть они не объединялись в большие сообщества, где был более широкий выбор партнеров. Обычно подобное очень вредит развитию вида и его адаптации к окружающей среде, делая его как минимум более восприимчивым к болезням и недугам. Если связи между близкими родственниками были обычным явлением у неандертальцев, это могло пагубно повлиять на вид в целом. Уменьшилось генетическое разнообразие, что обрекло на вымирание этих древних людей. Также анализ генома денисовцев и неандертальцев позволил предположить, что эти виды скрещивались друг с другом. Кроме того, ранние современные люди тоже участвовали в данном процессе, путешествуя по берегам водоемов и через горы. Это позволило Homo sapiens достигнуть большого генетического разнообразия, становясь более крепкими и устойчивыми к изменениям окружающей среды. В результате у людей появилось около 2% ДНК неандертальцев. В целом ученые обнаружили у современного человека 9 таких генов. Подарки, конечно, не из приятных. Неандертальцы наградили людей склонностью к диабету второго типа, волчанке и болезни Крона. Если бы это было возможно, то никто наверняка не отказался бы отдать обратно эти дары. Сегодня многие из нас несут небольшую часть и ДНК денисовцев. У выходцев из Тибета, например, отмечается адаптация к жизни на больших высотах, связанная с концентрацией гемоглобина в организме. Вполне вероятно, такая особенность передалась жителям Тибета от денисовцев, которые жили высоко в горах. Но почему они вымерли, а мы остались? Есть версия, что нам помогли победить в эволюционной гонке не быстрые ноги или острое зрение, а крутые мозги. Причем в прямом, а не переносном смысле. Ученые выяснили, что мозг у людей и неандертальцев одинакового размера. Однако у человека больше нейронов, которые отвечают за мышление и возможность оценки ситуации. Вероятно, это и погубило неандертальцев при соперничестве с людьми. Наши предки, кроманьонцы, в борьбе за пищу и другие ресурсы могли полностью истребить своих соседей. Впрочем, возможно, сценарий нашего появления на Земле и успешной эволюции был совсем иным. Как вам идея происхождения от водных обитателей или летающих существ? Что лучше и ближе к истине? Давайте разберемся. Биолог Алистер Харди, взяв за основу теорию эволюции Дарвина, предположил в качестве предка рода человеческого очень странное водное существо. Он описал его как некую обезьяну-амфибию или гидропитека, который обитал и на суше, но больше вел водный образ жизни. Это, по мнению автора гипотезы, объясняет отличие человека от прочих приматов. Мы, например, не имеем на теле сплошного волосяного покрова, у нас выступающий нос. Алистер Харди считает, что гидропитеки жили по берегам мелководных лагун, рек, озер и других водоемов. Они занимались ловлей и сбором моллюсков, лягушек, грызунов, птичьих яиц, прибрежных ягод, фруктов, корений и насекомых. Именно вода могла создать условия для развития мозга благодаря обилию ценной белковой пищи,
рыбы и моллюсков. Наши водные предки также научились задерживать дыхание и нырять. Кроме людей, это умеют делать только обезьяны-носачи, ныряющие на глубину до 20 метров. Сначала эта теория была достаточно популярна, но ключевых доказательств ее так и не было обнаружено. Постепенно интерес к данной идее в научных кругах практически сошел на нет. Исследователи решили поискать наши истоки в противоположной стороне. В воздухе, где древние люди летали как птицы. Существует теория, что все мы – потомки удивительных рукокрылых существ, когда-то обитавших на планете. Интересно, что изображения подобных созданий есть у шумеров. Люди-птицы типа летучих мышей сохранились на печатях этой древней исчезнувшей цивилизации. Среди анатомических доказательств нашего воздушного происхождения авторы гипотезы называют костные шпоры, вырастающие на пятках многих пожилых людей. У летучих мышей тоже есть подобные шпоры. Кроме того, у человека можно наблюдать небольшие остатки перепонок между пальцами рук, как у гипотетических летающих существ. Даже толчок к развитию уникального человеческого разума был дан в момент перехода к ночному образу жизни и отдыху в абсолютно темных пещерах. Впрочем, кроме этих предположений, никаких фактов в пользу теории нет. И в научном мире ее почти не рассматривают всерьез. Тем не менее, спускаться с небес в нашем путешествии еще рано. Стоит более тщательно поискать наших предков где-нибудь дальше на просторах Вселенной. Мы можем там столкнуться со своими далекими родственниками, ведь по одной из концепций люди произошли от инопланетян. Когда-то давным-давно они прилетели на Землю, но и зачем-то остались, то ли по причине аварии звездолета, то ли им очень понравилась наша планета. А может, их сослали на Землю за какую-то провинность. Есть версия, что космические пришельцы переселились в наш мир с гипотетической планеты Нибиру. Раз в 3600 лет она якобы сближается с Землей. Новый визит должен был состояться в 2012 году, но Нибиру так и не прибыла в Солнечную систему. Впрочем, откуда бы ни появились космические переселенцы, по этой концепции именно они стали первыми людьми. Какими внешне были эти инопланетяне? Огромными, как легендарные атланты, или серыми карликами, которые в наших комфортных условиях похорошели и подросли? Это никому не известно. Можно только утверждать, что они были человекообразными, ведь мы их потомки. Одним из доказательств своей правоты сторонники теории считают монументальные постройки древних людей. Это знаменитые пирамиды Гизы, Стоунхедж, геоглифы Наска, идолы с острова Пасхи и другие. Настолько гигантские и сложные сооружения наши предки земного происхождения якобы воздвигнуть не могли. А вот инопланетяне – да, но позднее по какой-то причине их потомки утратили эти технологии. Хотя с этим не все так однозначно. Ученые считают, что древние люди могли самостоятельно возвести все земные чудеса света. Для этого достаточно было лишь воспользоваться веревочно-рычажными технологиями и трудом тысяч работников. Тогда строители общими усилиями могли бы передвигать даже глыбы весом до 360 тонн. Возможно, со временем у этой гипотезы появятся прямые доказательства. Тогда мы будем знать, куда отправиться в путешествие для знакомства с нашей космической роднёй. Но это еще не все варианты, которые предлагают ученые. Мы можем даже быть аномалией, правда, очень солидной, которая имеет связь со всеми другими обитаемыми мирами во Вселенной. Последователи этой теории трактуют появление людей как стадию развития устойчивой пространственной аномалии. Она представляет собой гуманоидную триаду материя, энергия, аура. Взаимодействие и слияние всех трех субстанций привело к возникновению людей на Земле. Теория предполагает, что на большинстве пригодных для жизни планет биосфера развивается по одному и тому же пути. Он запрограммирован на уровне ауры, информационной субстанции, причем не только в нашей, но и в параллельных вселенных. Теория безумно привлекательная, хотя и слишком экзотическая. Да и она мало чем подтверждена. Астрономы нашли уже немало планет, пригодных для поддержания жизни, но никаких признаков обитаемости там не обнаружили. Так что выдохнем, мы вряд ли аномалия Вселенной. Но есть еще более таинственный и странный вариант.
Мы, как некие призраки, никогда и нигде не возникали вообще. Как же объясняют наше существование авторы столь необычной идеи? Массовым гипнозом привидений или чем-то еще более экзотическим? На самом деле все проще. Согласно гипотезе стационарного состояния, Вселенная существовала вечно. То же самое относится к Земле и всему живому на ней, включая человека. Если что-то в реальности и меняется, то очень незначительно и незаметно. Причем наш мир может либо оставаться стационарным, либо исчезнуть без следа. Третьего не дано. Однако такая гипотеза вряд ли соответствует истине. Бесконечно долгое существование Вселенной полностью не согласуется с данными современной астрофизики. Ученые выяснили, что все в космосе имеет свой возраст. Так, Вселенной 13,8 миллиардов лет, а Земле, Солнцу и Солнечной системе примерно 4,6 миллиарда. Значит, и люди существовали не всегда. Но в последнее время ученые вновь решили перевести нас в статус таких себе привидений. Они все чаще говорят, что наш мир не настоящий, а некая странная матрица. В ней люди – бестелесные сущности, отрабатывают определенные навыки. Гипотеза основана на факте, что известная нам Вселенная пиксельная во времени, пространстве, объеме и энергии. То есть существует фундаментальная единица, которую невозможно разделить на что-либо меньшее. Это значит, что Вселенная состоит из конечного числа этих единиц. Следовательно, все в ней можно посчитать и воспроизвести. И при соответствующем развитии науки человечество само сможет создавать собственные симуляции с сознательными и разумными существами. Теория с самого начала шокировала общественность. Со временем интерес к ней не потух, а наоборот набирает обороты. Гипотезу активно продвигают ученые, известные деятели искусства, популярные личности. Так, на одной из конференций Илон Маск заявил, что человечество находится на пути создания компьютерных игр, неотличимых от настоящего мира. По этой причине вероятность того, что мы находимся в базовой реальности, составляет 1 к миллиарду. Суть идеи в том, что мир вокруг нас, который мы видим, слышим и чувствуем, существует внутри компьютера, созданного некой развитой цивилизацией. Наше будущее может быть очень хорошим или очень плохим в зависимости от мотивов создателей симуляции. Захотят ли они разрушить свою реальность или сделают матрицу в нашем понимании практически бесконечной? Маск считает, что в любом случае у нас есть только 2 варианта исхода. Обе концепции очень коротки. Выбираем, какая лучше. Первое. Мы создадим неотличимые от реальности симуляторы, вступив в большую игру. Вторая. Все остается как есть, и наша цивилизация прекращает свое существование. Первый вариант, несомненно, привлекательнее. Илон Маск тоже выбрал именно его. Пока это, конечно, лишь догадки. Однако в последнее время наука все чаще говорит здесь свое слово. Ученые из Монреальского университета в Канаде решили проверить, действительно ли наш мир матрица. Они исследовали вероятность реального моделирования наших мыслительных, а также биологических, химических, социальных и физических процессов с помощью квантовых компьютеров и квантовых операций. Исследователи пришли к выводу, что моделирование нашей реальности не только возможно, оно на самом деле уже произошло. Среди наиболее простых доказательств ученые приводят состояние, которое называется дежавю. Каждый из нас хоть однажды в нем находился. Даже сейчас, когда вы смотрите это видео, кто-то может ощутить, что это уже было. В том же месте и в то же время. Вы слушали ту же историю, сопровождали ее теми же репликами. Такие ощущения порой вызывают тревогу, но не беспокойтесь. По мнению ученых из Канады, это лишь сбой в матрице, когда меняют программу. Впрочем, далеко не все в научном мире согласны с подобной теорией. Исследование физиков-теоретиков из Оксфордского университета показало, что наша жизнь и реальность не являются продуктами компьютерного моделирования. Ученые сделали такой вывод, заметив связь между гравитационными аномалиями и сложностью квантовых вычислений. Их масштабное и длительное моделирование показало, что даже в теории невозможно создать симуляции нашего мира. Все эти гипотезы со временем подкрепляются новыми аргументами или, наоборот, отвергаются. Пока невозможно остановиться на какой-то одной. Мы еще недостаточно изучили такие фундаментальные вопросы науки.
Это неудивительно, ведь наша цивилизация по космическим меркам только начала свое существование. 300 тысяч лет истории человечества можно условно разбить на 3 периода. На первом, самом длительном этапе мы были охотниками и собирателями. Процесс занял 97% времени нашего существования на Земле. Затем на втором этапе сельскохозяйственная революция привела к очень быстрому демографическому и технологическому прогрессу. Возникали государства и империи, строились города, развивались ремесла. На этот этап приходится 29,9% нашей истории. И только 300 лет назад мы создали по-настоящему развитое общество, что равно 0,1% времени существования человечества. Практически все это время мы ищем свои истоки, ведь каждому из нас очень хочется больше узнать о доисторических предках. Возможно, в своем прошлом мы найдем подсказку, как лучше действовать в будущем. Ну, хотя бы для того, чтобы не повторить участь динозавров 60 миллионов лет назад.